прилетели в Индию. Никогда бы не подумала, что такая разная, такая другая, отличная от нас страна станет для меня такой родной. Прям Мата-Бхарата, мы здесь. Ура! Аэропорт Индиры Ганди. На стенах аэропорта расположены скульптуры мудр. Мудра в индуизме и буддизме – символическое ритуальное расположение кистей рук. Мудры доносят определенный смысл, влияет на энергию человека. Если вы помните изображения христианских святых, в том числе Иисуса, их руки также часто сложены в мудре, что наводит на мысль об общем корне этих религий. Ну что, куда мы едем? Едем в свой отель около вокзала, чтобы завтра поехать на поезде 23 часа до Гоа, а сегодня вот на метро мы едем в центр, ну почти в центр города, там где гробница Хамаюна, и будем там жить. Очень метро удобное, недорогое, 60 и 30 рупий. Кстати, курс рубля к рупии 1 к 1, поэтому считать легко, но грустно. Вокзал Низамудин в Дели. Ну, кстати, уже не Краудли, как будто бы. Ай, да ладно тебе. Вот человек спит. Женщины смотрят на женщин. А это традиционный, бесклассовый. Это вообще электричка. В такой мы забыли однажды ноутбук. Электричка, да? Да. Вон какая Полина у нас нарядная, индийская девчонка. Раджани экспресс. Это самый лучший поезд, на который можно вообще до Гоа доехать. Самый быстрый. 25 часов. Так вот выглядит индийский поезд. Это почти что самый высший класс вагона, который можно купить. Еще есть это А3, еще есть А2. Мы пытались его купить, но не получилось. Он отличается лишь тем, что там нету вот таких вот промежуточных полок. В остальном все вот так вот. Примерно точно так же, но я считаю, что все равно, конечно, это очень эстетично, но вот в Индии считается, что в таких вагонах ездят приличные, достаточно состоятельные люди, и здесь ты чувствуешь себя безопасно, несмотря на такой немножко неаккуратный вид. Вот наш поезд, собственно, он уже скоро поедет. Я купил всякой фигни, свой любимый манговый напиток. Ну и мы отправляемся в Гоа. 25 часов пути, мы тебе обязательно покажем. Поехали с нами. Что, ты купил что-то? Да. В дорогу? Ничего себе, целый мешок. Орешки, манговые напитки. Вообще тут, кстати, кормят, мы вам покажем. Конечно. В индийском поезде. Вегетарианской едой. Грязь всегда вдоль железных дорог Индии. Сейчас Саша расскажет, почему здесь вообще грязно и так много пластика. Почему так грязно в Индии вдоль дорог? Железных дорог. Железных дорог. Потому что издавна не было никогда здесь пластика. Ну, то есть пластик вообще не был изобретен когда. Индийцы кушали с листков. Сплетенные банановые листы или... Нет, не банановые. Может, банановые? Нет, здесь... Да, банановые листы. Они такие плотные. И мы тоже, кстати, с них ели часто. Они как тарелки, да, используют? Они как тарелки использовали и кушали. В Индии, кстати, принято показывать кушать не вот так, а вот так. И они покушают и выбросят, а там корова подойдет, Листочек, да? скушает этот листочек, да. А больше ничего не было, приборов не было, были руки только и листочек. Скушала, и корова ела этот листочек, собственно, и такой вот цикл переработки был. Когда появился пластик, он более дешевый, его не надо плести, и, соответственно, индийцы так по привычке все выбрасывали исконно из окон, поездов и всего остального. Но сейчас активная кампания проводится по очистке от мусора. Везде написано «не мусорите», там, «не загрязняйте свою страну», но бедные и необразованные всегда ведут себя
по привычке, так же, как их родители, как правило. И, соответственно, они продолжают все это мусорить. Но я надеюсь, что рано или поздно это все исправится. Поэтому нужно быть внимательными. Не все привычки нужно перенимать. О, лучше вообще не перенимать привычки. Все на собственном опыте. Лучше на собственном опыте, плюс образование, плюс Осознанно. критическое отношение к образованию. Да. И осознанно. Гру, ну расскажи про путешествие. Что наш поезд прибыл с задержкой на 10 или 12 часов. То есть мы должны были приехать в 10 утра, кажется, или в 12, заселиться, все спокойно. В итоге мы здесь в 12 ночи. Ну ничего, сейчас разберемся, придумаем, что делать. Пьем индийский чаек на вокзале. Ура, ура.